у психолога. Психолог спрашивает: вы действительно хотите развестись с женой? Ведь вы же прожили с ней почти 20 лет. Мужик отвечает: так что, вы считаете, что я еще мало страдал? На строящемся объекте электрики накосячили с электропроводкой, поехал смотреть. Насколько все плохо, понял, когда прочитал запись в журнале охраны: чайник не включать, открываются ворота. Полицейский останавливает машину: вы нарушили ограничение скорости, с вас штраф. Водитель протягивает бумажник: возьми сколько надо. Полицейский открывает один отдел бумажника: там доллары, второй евро, третий визитка, на которой написано генерал полиции. Полицейский: товарищ генерал, разрешите доложить? Генерал отвечает: да уж давай, докладывай, докладывай. Доллары к долларам, а евро к евро. Встретились два друга, первый хвастается: купил новую Мазду, хочу теперь навороченный тюнинг и пару оригинальных надписей на ней. Не знаешь, где можно подешевле сделать? Второй отвечает: поставь машину на ночь поперек въезда во двор. Будет дешево и сердито. Разговаривают две блондинки, одна говорит: эти гаишники совсем обнаглели, такие взятки берут, где денег напасешься? Вторая обалдела: так им и деньгами взятку давать можно. Два олигарха разговаривают: вчера полиция задержала того вора, который угнал мою антикварную машину, надо будет навестить его в тюрьме. Второй спрашивает: это еще зачем? В ответ слышит: чтобы узнать, как ее заводить. Сильный туман, женщина едет, ориентируясь по габаритам впереди идущей машины. Та вдруг резко останавливается, и женщина, естественно, въезжает ей в зад, выскакивает из машины, бежит к водителю. Какого черта вы так резко тормозите? В ответ слышит: простите, но я заехал в свой гараж. Полицейский останавливает нарушителя, который значительно превысил скорость. Водитель восклицает: но, сэр, я могу все объяснить. Полицейский: объяснишь все моему шефу, а пока посидишь в камере. Мужик: но я хочу сказать. Полицейский грубо: заткнись. Через несколько часов полицейский заходит в камеру к нарушителю и говорит: тебе повезло, шеф сейчас на свадьбе у своей дочери, когда он приедет, то будет в хорошем настроении. Мужик, улыбаясь: и не рассчитывайте, я жених.